Меня зовут Андрей Тихоненков, и вы смотрите Первый обзор. Сегодня у нас на ремонте тот самый скутер, который я хотел бы приобрести уже, наверное, всю свою жизнь. Как вы уже видите по названию, этот скутер Buster Maxi Nexus с двигателем GU6 с 157 мотором, с объемом двигателя 150 кубических сантиметров. И этот товарищ проехал уже чуть-чуть больше 4000 километров, и уже начались проблемы. А проблемы начались с тем, что хозяин пожаловался на очень быструю утрату масла из стартера. То есть проехал, значит, хозяин километров 30 на нем и заметил по щеку, что масла просто нету за все 30 километров. В общем, скутер этот начал жрать масло как конь. Будем скрывать поршневую группу, смотреть, что там у нас внутри случилось. Сейчас мы его загоним в мастерскую, и я для вас, для наглядности, его заведу, и посмотрите, какой красивый дымок идет из выхлопной трубы. В общем, аппарат этот вроде как заводится, даже едет, причем неплохо едет. Вот у него, значит, пробег, как я уже говорил, 4793 километра. В общем, ему от силы, наверное, годик. Он зарегистрирован, за него платятся налоги. В общем, все как надо, все чин-чинарем. Багажник здесь открывается, кстати, очень интересным способом. Нужно повернуть ключ зажигания, немножечко, не нажимая на сам ключ. И бардачок спокойно открывается. Вот таким вот образом. Здесь уже много-много всего, хлама. Вот как раз хозяин уже от безысходности просто возил с собой канистру масла, потому что, ну жрет масло, ну что делать. Бензобак здесь, кстати, находится вот здесь, не как на остальных скутерах. Бачок, кстати, я вам даже скажу, полный, можно будет даже немножечко использовать. Ну ладно, сейчас мы не про это. Сейчас я его попробую завести, потому что он не заводился уже дня два, наверное. И мы посмотрим, что у нас с его работой, что происходит. Включаем зажигание. Не знаю, будет видно или нет, но даже по запаху чувствуется, что все масло вылетает в выхлопную трубу. Поэтому будем думать сейчас, разбирать потихонечку и смотреть, что у нас там произошло. В общем, для того, чтобы снять пластик, здесь нужно сперва снять сиденье. Чтобы снять сиденье, нужно открыть бардачок. И, скорее всего, убрать отсюда все, что только можно. Сейчас мы еще посмотрим, может ли где-то внизу есть еще болты. Да нет, нету. Так, блок, все как надо. Ну, здесь, как обычно, в комплекте идет, как всегда, набор ключей, все дела. Ну и все. Ну и пару тряпочек лично от хозяина. Значит, здесь у нас находится 4 болта под ключ на 10. Болты резьбой М6. В общем, сейчас мы открутим 2 болта отсюда и 2 болта отсюда. И, конечно же, перед тем, как разбирать это все дело, нужно обзавестись какой-нибудь небольшой тарой. А лучше даже не совсем небольшой, а чуть-чуть даже побольше. Я обычно использую вместо для всяких там мелочей вот такие вот крышечки от баллончиков из-под краски. Очень, ну, по крайней мере, мне очень удобно, в принципе. Есть еще такие же модификации скутеров, и внутри также находится кнопка блокировки, секретка так называемая. Вы ее могли видеть, если, конечно же, смотрели, вы ее могли видеть в видео про скутер Sum Orbit 50. Если кто-то не видел, можете посмотреть вот здесь. И там вам все будет понятно. В общем, такая кнопочка устанавливается в любое практически место, именно в унитазе внутри, в бардачке, и подсоединяется к проводам уже от электромагистрали. Вот. Такая кнопочка тоже иногда может выпарить вам мозг так, что вы, не зная куда лезть, будете пытаться заводить свой транспорт, а он просто тупо не будет заводиться только потому, что сломалась именно эта кнопка.
То есть контакты на ней там либо залипли, либо разъединились, либо еще что-нибудь с ними случилось. И много-много-много народу обращались ко мне с такой проблемой, как блин, не заводится. А когда снималась эта кнопочка, снимался штекер ответной части с магистрали, и замыкались два провода вместе, скутер почему-то начинал заводиться, причем с превеликой легкостью. Кстати, здесь еще помимо 4 болтов идут вот здесь вот сзади два самореза. Наверное, для усиления чего-либо, может быть, заднего стоп-сигнала. Стоп-сигнал тут тоже вообще интересный, такой оригинальный. Мне, блин, прям очень нравится. В общем, давным-давно хотел я приобрести такой себе скутер, но что-то все никак не получалось. Так, что-то еще держит. А, ну да. Здесь вот еще по бокам на унитазе есть еще по два самореза. Эти саморезы крепятся отверткой PH2. С другой стороны уже самореза нету. Но это нормально, это так и должно быть. Они вообще очень-очень любят слетать. В общем, вот так вот все это дело выглядит. Так, куда бы так отложить, чтобы потом долго искать. Ну, скорее всего, еще для удобства придется все-таки открутить бензобак, потому что, ну, не добраться никак до всей цилиндропоршневой группы, не сняв его. Эти, кстати, на бардачке еще те самые два самореза, которые вкручиваются впереди, они еще закручиваются помимо через бак. То есть бак держит 4 болта, пардон. Сюда я про саморезы вдруг опять вспомнил. Вот. Бак держит 4 болта, и 2 из этих болтов крепятся через бардачок. Поэтому, когда будете разбирать свой аппарат, если, конечно, у вас именно такой аппарат, и удивитесь, почему нету 2 болтов спереди на бензобаке, то знайте, что эти болты вы уже заранее открутили с бардачка. Так, ну бачок сейчас, по идее, должен тоже скинуться. Или не скинуться? Нет, скинулся. Посмотрим заодно, держит ли у нас клапан. Бензоклапан. Масса здесь тоже прикручена в очень интересном месте, а именно за точнее, болтов. За один из болтов, крепящихся к крышке клапанов. Очень интересное такое решение и очень странное, на мой взгляд. Ну, в принципе, бак нам пока больше не помешает. Его мы вот так вот аккуратненько сюда вовнутрь отложим. Так. Сейчас я камеру переставлю, чтобы вам было лучше все видно, чем я вообще занимаюсь в данный момент. Теперь нам нужно открутить лицевую часть самого аппарата, самого всего, точнее, пластика. Держится оно все это дело на клипсах, и скорее всего вот здесь вот еще внизу под ковриком это все дело держится под крышкой аккумуляторной. Кстати, резинка вот эта вот вырезана собственноручно хозяином. Очень такое интересное решение. Наверное, чтобы не пачкать сам полик, сам порог. На самом деле, я приветствую такую тему раскладкой коврика на пороге, на котором у вас стоят ноги, потому что пороги, сами знаете, обладают хорошим качественным пластиком типа АБС или полипропилен. И этот пластик очень любит царапаться, мутнеть, сереть, то есть покрываться серым оттенком. И потом его только, кроме как кремом для обуви, его больше потом никак не почистить и не довести до состояния нового. Поэтому хозяин решил, скорее всего, из-за этого запендюрить сюда резиновый коврик. И решение на самом деле правильное, всем советую. Так, крышку аккумуляторов мы внизу открутили. Вот она, крышечка. Здесь вот этот вот пластик держит 2 самореза. И по идее, сейчас все это дело у нас должно аккуратно отстегнуться. Здесь все это дело крепится на клипсах. Такие уголковые клипсы. А, вижу, вот, еще здесь вот болт. Секундочку. Вот здесь вот еще болт М6 коварный спрятался. Его тоже, конечно же, нужно
открутить, чтобы ничего не сломать. Лучше, если вы, например, лазите в первый раз именно в такого вида скутер, лучше, конечно, все осматривать аккуратно, все дело разбирать. Болт уже стоит не родной. Вот, обыкновенный болтик М6, даже без контрящей шайбы литой. Вот так вот. Ну, а здесь уже, как видите, ничего особенного. Двигатель как двигатель. Впускной трак крепится. Так же, как и на 139-х моторах. Крышка клапанов. Так же, как и на 139-х моторах. Только одно плохо, что все эти детали не взаимозаменяемые с тем мотором. И вот, как я уже и говорил, масса прикручена в очень интересном месте. Наверное, из-за того, что провод минусовой просто слишком короткий. Вот. Но магистраль самого бензобака мы отключать не будем, она нам не помешает. Нам нужно будет снять впускной тракт, отсоединить все шланги, снять кожухи обдува. Как я и люблю, конечно же, отсоединить выхлопную трубу, потому что она нам будет мешать в снятии всей цилиндропоршневой группы. Вот. Ну и потихонечку, помаленечку все это дело разобрать. Сейчас я займусь разборкой. Вот. Я думаю, ничего нового вы в этом не увидите в самой разборке. Но, конечно же, это все дело будет заснято. Здесь вот, кстати, есть небольшое вот такое вот поганое место, где очень-очень сложно открутить этот кожух, не имея специнструмента. Но, к счастью, у меня такой инструмент есть, но что-то не хочется мне уже руку менять, и инструмент весь менять, поэтому откручу, помучаюсь, ничего страшного. Кожух здесь крепится также на 4 самореза, точнее даже не на 4, а на 1, 2, 3, на 5 саморезов. 3 вот здесь вот, 1, 2, и вон там вот 3. И еще от кожуха крыльчатки обдува 2 самореза. И чаще всего эти саморезы идут также со шляпками под головку на 8, чтобы якобы было удобнее откручивать. И плюс еще к этим головкам в торце идут крестообразности. Сейчас я поближе покажу. Вот такие вот саморезики под крестовую отвертку тоже на PH2. И плюс еще идут грани под ключ на 8. Такие вот дела. Их здесь аж целых 5 штук. Теперь с крыльчатки обдува тоже открутим 2 саморезика. И по идее вся эта прихомудия должна сверху отсоединиться. И снизу также придется снять кожух обдува, только для того, чтобы масло, которое будет вытекать, а оно будет вытекать в процессе разборки цилиндропоршневой группы, не запачкало вам весь кожух, потому что он потом имеет свойство очень сильно загрязняться до такой степени, что потом его просто будет ничем практически не отмыть. Кроме как керхером там или бензином или еще чем-нибудь таким. Без всяких там особых инструментов, в общем. Вот, что-то не дает пока сняться вся эта херобора. Ничего, сейчас мы подусилим немножечко все это дело. На самом деле вот планировка именно такого скутера очень даже ничего. Хотя с другой стороны, такая планировка, конечно, одновременно оставляет желать лучшего. Во-первых, стиль, сам стиль всего скутера, конечно, классный, ничего не скажешь.
практически вот именно в данной ситуации, насколько вот остался этот скутер в хорошем состоянии, практически никаких претензий. А так, по сути, с другой стороны, планировка этого скутера очень даже такая вот незамысловатая. В общем, опять же, господа китайцы не подумали. Скорее всего, как всегда, сперва сделали стиль, а потом в этот стиль постарались, и успешно, кстати, внедрить двигатель. Хотя, по идее, должно быть все наоборот. Так, что-то мне не дает открутить, опять же. В общем, все это, как обычно, неудобно. Без мутюков тут не разберешься. Такие дела. Сейчас, конечно, попробую. Может, что-то у меня из этого выйдет. Хотя, может быть, и нет. Так, сейчас мы попробуем, наверное, через удлинитель все это дело сделать. Текс. Втыкаем невтыкуемое. Удлинитель небольшой. Вот так вот приходится добираться очень долго и упорно, чтобы открутить все это дело. Что мне очень-очень чаще всего не нравится. Иногда даже без мутиков тут вообще не обойтись. По идее, это видео тогда должно было быть в плане видео без купюр. Но лучше, конечно, не нужно усердствовать с православным нашим русским языком, особенно на камеру. Это уже будут не те пироги. В общем, с большим пердежом удалось открутить болтик этот. Я вообще не знаю, зачем сюда впендюривать такой длинный болт. В общем, сюда, в принципе, хватает и вот такого болтика. Я, наверное, именно такой обратно потом и закручу. Ну, потому что, ну вообще. Вот. Так. Как бы сказал один хороший человек. Вот. Сейчас мы постараемся аккуратно, медленно отсоединить кожух. Вот у нас это все дело получилось. Так, нижний кожух мы отсоединили, теперь нам нужно как-то снять верхний. Но снять верхний, конечно, будет проще, скорее всего, всего. Так, мешает нам патрубок сливной от карбюратора. И еще нам что мешает? Да, в принципе, только он и мешает. Опа. Самое главное, ничего не сломать. Вот такой вот кожушок. Интересный. Вот. Ну вообще прям, ну не лазили сюда ни разу. Видно сразу, что пыль еще старая. Так, отложим кожушок на место, на определенное, чтобы потом опять же долго искать. И снимем задний кожух, точнее нижний, если получится. Получится? Получится. Такс. Или не получится? Не получается. И вот он нижний кожушок. Вот такой вот. И вот, конечно же, если труба у нас выхлопная и сделана по-дерьмовому, вот именно либо в этом месте, либо в этом месте, либо еще где-нибудь, вся эта трихомудия из ровного отверстия превращается не пойми во что, потому что выхлопная труба, к сожалению, горячая, и она, как нехер делать, выплавляет здесь свое новое посадочное место. И здесь потом получаются такие дырки, очень некрасивые, которые потом очень сильно мешают в обдуве самого двигателя. Здесь еще устанавливается такая вот мега резиночка. Она тоже температура стойкая, в принципе, но она также сделана из китайского, как бы сказал Женя Матвеев, прессованного риса. Вот, поэтому она тоже от температуры очень любит дубеть и разваливаться в руках. Сейчас мы отсоединим минусовой провод от двигателя, который соединяется с рамой. И освободим тем самым освободим резиночку. И вытащим ее к чертям собачьим, чтобы она нам тут не мешала. Здесь также используются болты М6 под головку на 8. Как на всех, точнее, как на некоторых хондовских двигателях. Вот.
Потому что на некоторых хондовских двигателях используются также болты под крестовую отвертку, фигурную. Ну, по крайней мере, я видел, что такие используются. И я также видел, что используются такие болты практически везде. Я имею в виду в плане всего двигателя. Так, возьмем еще одну тару. Вот такую вот серенькую. И будем закидывать сюда наши болтички. И сейчас продолжим разбирать остальную часть цилиндропоршневой группы. Сейчас мы снимем крышку клапанов. Наверное, нам еще придется снять кожух крыльчатки обдува, чтобы потом нам было удобно выставить газораспределение и выставить зазоры на клапанах, тепловые зазоры. И как раз будет у меня хорошенький повод провести небольшой тест по поводу установки тепловых зазоров именно на этом двигателе. Потому что некоторые люди почему-то говорят, что, например, на мопедах Альфа 110-кубовых используются тепловые зазоры на впуске, цитирую по комментарию, 0,6 мм, а на выпуске 0,8 мм. Когда мне это написали в комментарии, я очень-очень долго ржал. Вот. Сами понимаете. 0,8 и 0,6 это не сотки. Это вообще не пойми что. Вот я понимаю 0,06, 0,08, это да. Это уже 6 сотых и 8 сотых. Ну, что делать? Так было написано. Поэтому мы проведем в конце аж 3 теста. Именно на этом двигателе. Потому что разницы именно в таких двигателях я практически не чувствую. Потому что конструктив у них одинаковый. Вот, так. Ну, резиночка у нас уже, конечно же, похудела. Поэтому ее придется поменять. Так, крышечку мы тоже отложим. Что ж, крыльчатку обдува мы тоже освободили от кожуха. Сейчас мы выставим зазоры. Точнее, выставим не зазоры. Сейчас мы выставим распределение, газораспределение и посмотрим зазоры на клапанах. Ну, скажу я вам, зазоры, конечно, вот, например, впускной, ну, скажем, немножко даже великоват. Вот выпускной клапан, он зажатый. Так, здесь еще стоит механизм декомпрессора. Сейчас мы его выставим в нужное положение. Вот таким манером, чтобы кулачок уперся в язычок, так сказать. И зафиксируем его непосредственно обыкновенной отверткой. И проверим, что же из этого выйдет. Так. Вот выпускной клапан освободился. Зазорчик у него появился. То бишь механизм декомпрессора при заглушении двигателя приоткрывает немножечко выпускной клапан. Потому что на механизме декомпрессора есть небольшой выступ. И когда двигатель работает, этот выступ находится в районе клапанов. А когда двигатель глушится и начинает проворачиваться в обратную сторону, распредвал, то механизм декомпрессора также начинает прокручиваться в обратную сторону при заглушении вместе с двигателем, то бишь вместе с распредвалом, приоткрывая за собой выпускной клапан. То есть рокер выпускного клапана сейчас приложен к механизму декомпрессора. Он одновременно касается и кулачка распредвала, и выступа декомпрессора. Механизм декомпрессора выполнен по типу обгонной шестерни электростартера. То есть внутри также находятся бочоночки, и бочоночки подпираются пружинками. И когда выступ уходит от рокера клапана, то рокер клапана давит на сам клапан. И клапан приоткрывается. И тем самым в камере сгорания выпускается лишний газ при заглушении мотора. Вот именно так работает механизм декомпрессора. Так, зазор, значит, на впуске, как я уже говорил, многоват, а на выпуске немножко маловат. Так быть не должно.
должно быть чуть-чуть наоборот. Если по щупам, то если впуск устанавливается 0,05 мм, то бишь 0,05 мм, значит клапан впускной должен еле-еле качаться, а выпускной 0,1, то есть 0,10 мм, он должен быть немножечко приотпущен в большую сторону. Кстати, по поводу вот заливки масла, например, все используют, конечно же, разное масло. Кто-то использует ZIG, такое подороже. Я использую масло Castrol Magnatec. Конечно же, не без Супротека. Супротек я тоже заливаю, но рекламой Супротека я не занимаюсь. Так что даже ничего у меня не спрашивайте, ничего вам по этому поводу не отвечу. В общем, вот она, постель распредвала. Ничего нового. Вот он, механизм декомпрессора. Вот такой вот. Чтобы потом, кто не знает, поставить это все дело на место, чтобы механизм декомпрессора вот так вот не делал в работе, его нужно заряжать. Чтобы его зарядить, его нужно развернуть вот таким вот образом. Вот таким вот. То есть не вот так вот, не в таком положении. О, тут даже снялось хорошо. Не в таком вот положении его оставлять, а развернуть и, придерживая пальцем, к великому, опять же, сожалению, вот таким вот образом его зарядить в головку. Такие вот дела. И тогда у вас ничего трещать, стучать не будет. Очень даже хорошо, что направляющие рокеров выскакивают прямо от руки, прямо если повернуть. Бывает такое, что головку перетянут до такой степени, что вот здесь, вот в этом месте, постель распредвала просто сплющивается. И потом, когда нужно поменять либо рокера, либо механизм, либо еще что-нибудь, просто-напросто не вкрутив вот сюда вот болт и не выдавив это все дело пассатижами, плоскогубцами, просто-напросто направляющую не вытащить, потому что здесь заплющено. То бишь диаметр стал вместо круглого яйцом. Такие вот дела. Так что, ребята, протягивайте хорошо, но без усилий. Тогда все у вас будет замечательно. Вот я заговорился с вами и совсем не посмотрел состояние цепи ГРМ. Так, ну что ж. Не знаю, будет видно или нет, но выработки на распредвале, слава богу, нету. Ну, конечно, срок-то службы совсем никакой. Вот он, кстати, кулачок самого механизма декомпрессора. То есть в эту сторону кулачок крутится, а в обратную сторону он уже крутится вместе с распредвалом. Потому что внутри давят бочонки на сам распредвал. Именно поэтому эти бочонки просто не дают ему крутиться в обратную сторону. Потому что пружины растягиваются, и он крутится в одну сторону. А когда он крутится в другую, они натягиваются. Вот здесь вот есть небольшая выемка. Вот такая вот. И вот эта выемка как раз лежит на рокере распредвала. На рокере постели распредвала. И двигатель работает, и выпускной клапан не открывается. Как только двигатель глушится, распредвал под большим разряжением начинает проворачиваться в обратную сторону. Кулачки срабатывают, и выпуклость вот эта вот, она уходит, открывая за собой рокер постели распредвала. И рокер постели распредвала, извините за тавтологию, давит на выпускной клапан. Выпускной клапан открывается, лишние газы выходят в выхлопную систему. То есть разряжение теряется. И тогда ничего у вас после потери разряжения с цилиндропоршневой группой не случится. К великому сожалению, остальной процесс разборки цилиндропоршневой группы от этого скутера заснять не получилось, потому что сдохла батарейка на камере. Я ее так чуть-чуть уже подзарядил, немножечко совсем. Думаю, на то, чтобы заснять первую часть этого видео, времени хватит. Почему именно первую часть? Потому что здесь проблема, конечно, вообще бешеная. А проблема заключается в следующем. Я еще пока ничего здесь не протирал, ничего не вытирал. Значит, на головке конский нагар из чего-то непонятного. В общем, вот так вот все это лошпотами, обоями слазит. Здесь вот видно, что подтекало масло. Вот здесь.
Вот оно даже глянется немножко. Значит, как он стоял? Вот так вот головка стоит, значит, вот из-под низу, вот здесь вот уже шло отпотевание. То есть прокладка уже просела. Вот, и начало травить масло. Потому что маслу больше некуда деваться, кроме как через щель, образовавшуюся в процессе работы двигателя. По поводу поршня. Я сейчас покажу поближе. Здесь тоже проблемка. Причем такая тоже не маленькая. Так. Вот, надеюсь, видно. То есть здесь уже на поршне выработка. И кольцо одно маслосъемное уже закорчевалось внутрь. И просто-напросто лопнуло и уперлось в сепаратор. Что нельзя сказать о компрессионных кольцах. Потому что они еще пока в идеале. Очень странно даже. С другой стороны можно заметить то же самое. Тоже уже выработка. И есть подозрение на то, что стопорное кольцо от пальца поршневого, которое устанавливается на верхнюю шейку шатуна, просто-напросто лопнуло и попало не туда, куда нужно. Почему я так подумал? Потому что одно кольцо стопорное вот такое, а второе вот такое. И да, я как бы в курсе, что и такие кольца тоже есть, но есть один нюанс. Здесь я не знаю даже, как на камеру это дело показать, но видно, что вот с этой стороны есть скол. Даже видно, что скол, то есть, ну, выпала просто часть кольца. Такие дела. Сейчас я на свет постараюсь показать, что произошло с цилиндром. И с полной гордостью вам могу сказать, что цилиндр тоже под замену. Этот цилиндр уже никуда, скорее всего, не пойдет. Потому что на гильзе цилиндра тоже выработка вообще конская. Такая же конская, как и на поршне. Сейчас покажу на свет. В общем, надеюсь, видно, что вот здесь вот у нас уже образовалась такая вот прям яма, прям глубокая-глубокая. То есть могу предположить, что уже цилиндр этот работать нигде не будет. И с другой стороны, где ходил палец, то же самое. Тоже небольшая ямка. Плюс еще на прошлой стороне есть царапина. И царапина тоже такая не маленькая, глубокая, прям сильно-сильно. И в начале, вот где вот шло примыкание кольца, заканчивалось примыкание, вот здесь нагар, а дальше тоже выработка просто бешеная. И с той стороны, с конца то же самое. В общем, цилиндр, скорее всего, тоже под замену. В общем, такие дела. Головку я пока еще не проливал бензинчиком. Не смотрел, как клапана у нас держат. Думаю, сейчас я этим как раз займусь. И, наверное, тоже покажу наглядно, протекают ли клапана или нет. Если протекают, то, конечно же, все это дело опять же придется разобрать и досконально уже изучить, посмотреть, стоит ли будет тогда менять головку цилиндров. Я сейчас установил камеру так, чтобы было наглядно видно, протекают ли у нас клапана, специально на свет, чтобы все было видно как надо. Что-то камера немножко шатается. И сейчас я во впуск налью немножечко бензина. И мы посмотрим, течет ли у нас впускной клапан. Смотрим. Так, надеюсь, видно, да? Чуть-чуть начал подтекать. То есть надо будет все это дело разобрать и, скорее всего, притереть. Вот даже видно, наверное, что вот глянцево вот тут вот подтекает чуть-чуть внизу масло, точнее бензин. Вот он наш такой прям мокрый-мокрый клапан стал. Вот. Сейчас я вылью бензин, все это дело протру аккуратненько насухо, вытру и зальем мы, значит, бензин в выпускной канал. И посмотрим, протекает ли он. Так, все я, значит, вытер. Можно даже увидеть, что все сухо, аккуратно все. Но грязненько, но ничего. Так, чтобы головка у нас не упала, я ее буду придерживать рукой. И залью в выпускной канал бензина.
Так, налил. Теперь смотрим. То же самое. Льет как из ведра. То есть клапана определенно нужно осматривать потщательней, потому что течет тут вообще нереально. Будем надеяться, что седла у нас нормальные на самой головке. Площадь примыкания ровная, и все у нас хорошо. А вот клапана, скорее всего, придется поменять. Ну, это еще не факт. Сейчас посмотрим.